Медитация 38. -я. Без условий. Если вы знаете, что такое любовь, вы готовы просто отдавать. Потому что вы знаете, что чем больше любви отдаете, тем больше ее у вас становится. Чем больше любви вы изливаете на других, тем больше ее рождается в вашем существе. Любовь никогда слишком не беспокоится о том, достоин ли возлюбленный ее принять. Это образ мышления скупости, а любовь никогда не скупится. Облако не заботится, достойна ли земля его дождя. Оно изливается на горы, оно изливается на скалы, оно изливается на все и вся, оно отдает без условий, без скрытых замыслов и мотивов. И так же действует любовь. Она просто отдает, наслаждаясь самой возможностью отдавать. Пусть ее примет каждый, кто хочет. Не обязательно быть ее достойным. Не нужно принадлежать никакой особенной категории. Не нужно обладать никакими особенными свойствами. Если подобные вещи требуются, вы даете не любовь. Наверное, вы даете что-то другое. Если вы знаете, что такое любовь, вы готовы просто отдавать. Потому что вы знаете, что чем больше любви отдаете, тем больше ее у вас становится. Чем больше любви вы изливаете на других, тем больше ее рождается в вашем существе. В обычной экономике Другие правила. Отдавая что-то, вы это теряете. Если вы хотите удержать, старайтесь не отдать. Копите, будьте скупы. В любви верно обратное. Если вы хотите, чтобы у вас было много любви, не будьте скупы. Иначе любовь потеряет жизнь, потеряет свежесть. Продолжайте отдавать, и откроются новые источники в вашем существе потекут новые ручьи, когда вы отдаете без условий, когда вы отдаете целиком и без остатка, в вас вливается все существование.